Ольга Бергольц, баллада о младшем брате. Его вели в германский штаб, офицер кричал: «Где твой старший брат? Твой старший брат, ты знаешь, отвечай!» А он любил ловить тигля, свистать и петь любил, и знал, что пленники молчат, так брат его учил. Горел дотла родимый дом, в лесах сидит рядом брат. «Живи», — сказал, — «а мы придем, мы все вернем назад». «Живи, щупленок, не скучай, пробьют победный срок. По этой тропочке таскай, с картошкой котелок». Свинчавих палчах палач ужасный ножи, его торзают и кричат: «Где старший брат? Скажи!» Молчать нет сил, но говорить нельзя. И что сказать? И гнев бессмертно озарил мальчишечьи глаза. «Да, я скажу, где старший брат, он тут, и там, и здесь, везде, где вас, врагов, гранат, мой старший брат везде». «Да, у него огромный рот, рука его сильна, он достает руку до звезд и до морского дна». «Он водит в небе самолет, на крыльях по звезде, из корабельных пушек бьет, и вражин так гранаты рвет, мой брат везде, везде». Его глаза горят в мгле всевидящим огнем. Когда что-то по земле, земля дрожит кругом. Мой старший брат меня любил, он все возьмет назад. И штык фашист в него вонзил, и умер младший брат. И старший брат о том узнал, о горе. Тишина. «Прощай, щегленок, он сказал, ты постоял за нас». Но стисни зубы, брат Андрей, молчи, как он молчал. И вражьей крови не жалей, огня и стали не жалей, отмщение палачам. За брата младшего вопрос, вражи врага сейчас, за младших братьев и сестер, не выдававших нас.